петух красиво лег на плаху, пропев свое кукареку, и каплю крови на рубаху брезгливо бросил мужику. Дорогие мои, хорошие товарищи, женщины и мужчины. Сань, сколько у нас времени прошло? Мне сказали следить за временем, я не взял будильник, простите, ради бога. Жесткая была команда за «следи за временем». Сашка. Давайте думаем, о чем будем говорить дальше. Если позволите, я вам еще что-нибудь действительно спою, потому что... Все кричали нам, что
бы мы жили. Все хотели помочь, но помочь не могли. Все кричали нам, чтобы мы жили. Наливай, старшина, за здоровье ребят, за солдат, что сейчас на границе. Посмотри, посмотри, в небе птицы кружат. Все кружат эти певчие птицы. Что мне хотелось вам еще прочесть. Коротенькое очень. Когда так много позади всего, в особенности горя, поддержки чьей-нибудь не жди, сядь в поезд, высадись у моря. Оно обширнее, оно и глубже. Это превосходство не слишком радостное, но уж если чувствовать сиротство, то лучше в тех местах, чей вид волнует, нежели язык. Своих сыновей.
Я в весеннем лесу пил березовый сок. С ненаглядной пивуньи в стогу ночевал. Что имел, потерял. Что любил, не сберег. Был я смел и удачлив, а счастья не знал. Сегодня спасать вас от озверения не надо, но очень хочется, чтобы те поэты, которые сегодня прозвучали, встрепенулись там, разошлись с вами, каждый из них в петербургскую квартирку где-нибудь за стопочкой с вами посидели, поулыбались, повспоминали. Порадовались за вас. Вы знаете, мне иногда кажется, вы не замечали, вот у кого-нибудь картины висят в доме, вот именно картины. Ну, даже фотографии в рамках. Вы замечали, что ни ветра, ни детей со швабрами или там со саблями, а картинки как-то сдвигаются. И надо их опять поправить. Есть такое, да? Вот мне кажется, это время, которое раскручивает, они там, наверху. Земелька немножко раз, когда-то, и эти картинки и сдвигаются. Только они так могут. Только поэты, которые ходят голыми пятками по лезвию ножа. Я вам могу сказать, я им так завидую. Не судьбе трагической, хотя... Кто означает их, никто не знает. Прозу? Прозу после вечера. Как засмотрится мне нынче, как задышится, воздух крут перед красою, крут до вязок. Споется мне сегодня, что услышится, птицы вещи поют, да все из сказок, птица сирен, мне радостно скалится. Веселит, созывает из гнезд. А напротив тоскует
печалится, травит душу чудной алконост. Словно семь заветных струн зазвенели в свой черед. То мне птица камню одежду подает. В синем небе колокольными проколота медный колокол. Купола в России кроют чистым золотом, чтобы чаще Господь замечал. Я стою, как перед вечною загадкою, пред великою, да сказочной страною, перед сорно, да горько кисло сладкою, голубою, родниковою, ржаною, грязью чапкая жирной, да ржавою. Вязнут лошади постремена и влекут меня сонной державою, что раскисла, опухла от сна. Словно семь заветных лун на пути моем встает, то мне птица камню одежду подает. Душу сбитую утратами, дотратами, душу сбитую чаще Господь.